Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це програма вечірні зустрічі і в студії Анжеліка Нестерчук. Допомагати мені в ефірі будуть традиційно мій колега, заслужений працівник культури України Ігор Гранч. Добрий вечір, Ігоре. Та Дар'я Голуб, котра залишить для гостя сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Добрий вечір, Дашенько. Отже, ми починаємо. Як відомо, очі людини це дзеркало її душі. В очах відображаються особливості характеру, минулий досвід і навіть інтелектуальні здібності людини. По очах завжди можна визначити внутрішні переживання, відтінки емоційних станів та настрій, судити про почуття людини та душевні якості. І як важливо, щоб це дзеркало нашої душі було у гарній формі. Що для цього потрібно робити? Від чого сьогодні найбільше? Більше потерпають наші очі, як часто потрібно звертатися до окуліста, та врешті-решт, як вибрати окуляри, про все це нам розповість лікар-офтальмолог Житомирського військового шпиталю Юрій Зелінський. Добрий вечір, Юрію Вікторовичу. Здравствуйте, Анжела. Здравствуйте, уважаемые телезрители. Я надзвичайно рада бачити вас в нашій студії. От живим та неушкодженим. Ви нещодавно повернулися із зони АТО. От, якщо це не військова таємниця, де ви були? Що ви там робили? От яка була ваша місія як лікаря? Ну я виповнював приказ командування, знаходився в составі воєнного мобільного госпіталя, який діслоцирувався. В Луганской области там мы оказывали помощь пострадавшим, раненым, как нашим военнослужащим, в том числе и мирному населению. Иногда по необходимости оказывали помощь также и, скажем так, сепаратистам, ну, если они были пленными. Что сказать? Ну, война там, самая обычная война происходит. Что запомнилось с этих всех событий? Запомнилось то, что был я как раз июль-август в этот период жарко, mm -hmm. очень жарко было, когда в палатке, по большому счету, мы все были размещены в палаточном таком военном госпитале, в палатке меньше сорока не было, Но иногда, скажем, где-то в районе двух-трех часов уже и до 50 доходило. Sure. Да. Градусниками, честно говоря, не пользуюсь, потому что постоянно показывали одну и ту же температуру в 40. А так, что еще? Пыль, постоянная пыль везде. Особенно если на боевой выезд надо было ездить, то когда едешь в таблетке, ну это медицинский, скажем так, транспорт, угу. ну полностью при полной боевой экипировке и впереди бетер, пыль, все полностью закрыто. Жара, так що хороше впечатлення. Війна є, війна, вона візі така. А так, що сказати, про неї можна ще. Ви говорили, що ви дещо змінилися, от характер змінився, ну, ви стали да, дещо ну... іншим, Юрій Вікторович. це зна... пов'язано з цим. Навіть, так. Да. Знаєте, по-другому смотриш э, на, на деякі речі. Вещи, да. по-другому, ну, скажемо. приоритеты поменялись, понимаете. Может где-то худше, кто-то худше становится, кто-то лучше. У каждого это по-разному. Поэтому какой-то говорит, что война это, конечно, проверка на прочность, на все остальное. Сегодня вот у військового мы Зараз багато знаходяться на реабілітації, на лікуванні наші поранені солдати. Вам доводиться з ними спілкуватися. От, доктор медичних наук Всеволод Стеблюк, котрий із Оловайського котла врятував 60 поранених, сказав: цитую: головним завданням військової медицини сьогодні є зберегти націю, зберегти життя наших хлопців, бо ми втрачаємо генофонд наших найкращих патріотів. От що ви про це думаєте? Згодні з цим. Конечно, кто будет против этих слов? Я так скажу, просто смерть любого человека ⁇ это трагедия. Надо бороться за жизнь любого человека, который бы ну, там был. Война ⁇ это всегда плохо. Хорошо, когда это все заканчивается быстрым миром. Но когда это все затягивается, когда остаются там то же самое мирное население, их дети, ну, старики, по большому счету, для них это еще больше нагрузка и психологически, физически, потому что они не могут, как говорится, за себя постоять. Нам хотя бы, слава богу, если это, конечно, иногда государство, а также волонтеры, по большому счету, народ помогает, а им, может, в какой-то мере они брошены там на свое, так сказать, самосуществование. А что сказать? Надо заканчивать эту войну, надо, конечно, для, с нормальным для нас положением, выходом с этой ситуации и строить государство, которое мы 23 года не строили. Я дякую вам за такую ответ. Юрий Викторовичу. Тепер давайте безпосередньо перейдемо до нашої такої головної теми розмови. От статистика стверджує, що кожна четверта, кожна четверта людина от у світі страждає на захворювання очей. От з чим це пов ну, пов'язано? Ну, це пов'язано по-перше, з тим, що розумієте, от дивіться, всі блізоруки, дальнозорки, угу. астигматики. По большому, если даже вот здесь посмотреть, наверняка кого-то мы из них найдем здесь. Чем Само повязано, в студии в нашей. Да, наведя. легко, <с я <с думаю. Если причину, почему. Ну, конечно, это связано с какими-то может факторами генетического уровня. Это все же передается по наследству, как правило. Второе, все-таки. Среда тоже немаловажно оказывает влияние на развитие человека от начала его, грубо говоря, зачатия до дальнейшего возмужания и роста. На каждом этапе где-то что-то происходит. Сфера деятельности, мабуть, так, чем да, занимается? Конечно, если, тем более там, где зрительный орган, в первую очередь, нагрузки идут, там больше и страдает. Какие-то болезни вылазят, которые вначале скрыто может даже протекали, либо появляются. А учитывая то, что сейчас в мире вообще научно-технический прогресс, который в первую очередь давит на органы чувств, а органы чувств, как мы знаем, самое больше это орган зрения страдает вот при всех этих развитиях человечества. Потому что информацию получаем где-то 60% через орган зрения. Соответственно, нагрузка падает на глаза. А вот чьи хворобы, Есть, вы Излечивается болезнь, во-первых, острые какие-то воспалительные процессы потому что самое главное не допустить дальше переход в хроническую форму. Можно даже, скажем, некоторые возрастные болезни, те же самые, ну как, не все, конечно, катаракты возрастные, возрастного характера, но на данный момент наука медицины предоставила возможность бороться с ней адекватно. На данный момент золотой стандарт – это хирургическая операция, с удалением хрусталика и постановкой интраокулярной линзы. Проблему вполне адекватно решает и даёт возможность людям видеть. Так до тобто ті вже операції, так да. можна, якщо так можна виразитися, вже поставлені на конвейер? По що ж у да, це час, скажем, я не помню, дето два роки назад я був на конференції в Одесі, то у нас высказывала что в украине порядка то ли около 100 тысяч по моему вот потребность в операциях и где-то 50 тысяч выполняется постоянно вот. сколько на сейчас конечно меньше но связано это и материальными конечно затратами потому что дорогие это операции но они того стоят. А вот можна можно от катаракту, глаукому? Ну, на, на данный момент многие причины вот этих заболеваний мы ще не знаем. Угу. Конечно, предупредить их полностью, деякі некоторые факторы, чого они могут возникать, мы можем, конечно, поставить, как говорится, барьер заслон. Допустим, та же самая глаукома. Хроническое заболевание. которое сразу хочу подчеркнуть неизлечимо, но с ним можно бороться, можно отодвигать э, окончательную слепоту глаза на какие-то скажем больше длительное время, чтобы человек все-таки видел. но тут все заключается в чем, чтобы диспансеризация была. то есть человека должны наблюдать, передавать грубо говоря с одних рук в другие руки, но чтобы была какая-то преемство между разными, медицинскими учреждениями и больной, чтобы не терялся, не оставался сам своей проблемой. А, допустим, то же самое касается катаракты. Раннее выявление, чем раньше на ранних стадиях оперируется, не осложненное, не недалеко в плане зрелости своей. В принципе, результаты неплохие. Это такие два основные захворевания, ну, так вот, население. Да, в если брать, допустим, не ну, в авто множество есть. Я скажем так, это больше для возрастного населения. Mm -hmm. Вот это две основные такие проблемы. Хотя есть еще много болезней, в том числе. Если возраст брать, это дегенерация на сетчатке, маковая дистрофия. Если брать молодой возраст, то это, конечно, для них в первую очередь это проблемы аномалии рефракции, то есть близорукость, донозоркость, астигматизм, косовые. Скажем так, Их можно, скажем, определенными методами, и хирургическими, mm -hmm. и нехирургическими, ну, скажем, дать комфортность для получения зрения. Мы же, скажем так, не излечиваем как таковой глаз, мы ему чуть-чуть меняем, помогаем где-то за счет, может, лазерной той же самой коррекции, иногда даже хирургического вмешательства, либо с помощью контактных линз мы меняем кривизну роговицы и даем помощь глазу видеть ту информацию, которая получается из внешней среды. Вот, допустим, если взять даже лазерную хирургию, показания для нее, в принципе, по большому счету, с 18 до 45 лет. В этот период человек уже может сам принимать решение, не надо ему эта операция, не надо. Самое главное, чтобы знать, какие показания реальны для данной операции. А вот как вы особо относитесь от до лазерной такой коррекции? Нормально. Нормально. Самое главное, если оно действительно показано человеку, это надо делать, потому что оно улучшает качество жизни пациента. Да, можно иногда выходить э, из этой ситуации очками, контактными uh -huh. линзами. Но если человек не не хочет пользоваться очками, если э, непереносимость как те же контактных линз, почему бы не сделать лазерную коррекцию? Ну, конечно, вопрос опять в, всё, в деньгах. І в нас же таких операцій не делают, потому що дуже Немає контактні лінзи. От якщо їх неправильно носити, вони можуть якось також визвати патологію ока? Однозначно, в першу чергу, сам пацієнт должен четко знать, как правильно следить за всім. Потому что в від нього в першу чергу, зависит Будут у него осложнения, не будут осложнения. И четко выполнять те рекомендации. Если линза однодневка, то есть э, на один день ставится, значит она на один день. Если линза на семь дней, там, э, то она на 7 дней. То есть не надо увеличивать либо срок их ношения так, так. не неоправданно. Потому что если мы неправильно ее носим, дальше наступают какие-то осложнения. В первую очередь, допустим, на роговице это может проявиться в виде каких-то дегенеративных изменений вплоть до эрозии и дальше и иногда яз трофических, которые тяжело потом лечить. Дальше, допустим, если не соблюдать самую элементарную гигиену при постановке контактных линз и вообще контейнеры, и все вот эти растворы, то будет постоянное воспаление, которое дальше переходит в хроническую форму, и которое дальше уже не позволит этому конкретному человеку уже применять эти линзы. Если человек не понимает, то даже есть такое понятие у нас в медицине, что противопоказание от, связано с непониманием самого пациента. Он не умеет и не хочет, то лучше Просто ему не назначать, потому что это еще хуже приведет к каким-то негативным последствиям. А от ми дуже часто вживаємо ну, безліч фармацевтичних там от препаратів. Вони також деякі можуть впливати от на патологію. Да, от, ока. А, допустим, от ми тільки що затронули контактні лінзи. Ну... Смотрите, некоторые группы препаратов для тех, которые используют, их нежелательно использовать. Вот, допустим, сейчас злободневная тема начнется, это ОРЗ, грипп и так далее. Допустим, для контактных линз, я скажу, вот, допустим, нафтизин, либо другие сосудосуживающие препараты. Нежелательно, скажем, в этот период, когда человек принимает, использовать контактную линзы. Почему? Потому что нарушается структура слезы, угу. нарушается ее количественный состав, и... а слеза, она, как, как мы знаем, она питает роговицу. В результате этого происходит э, трофическое нарушение самой роговицы. Поэтому лучше в этот период просто снять контактные линзы, полечиться. В это время можно использовать обычные э, да. очки. Что еще, вот, допустим, для тех же контактных линз нельзя? Ну, это все, что влияет на наличие жидкости в организме. Это те же самые диуретики, то есть мочегонные. Также для тех, которые используют дорогу от укачивания препараты. Там тоже есть. Серьезно? Да, там тоже используются некоторые. И, и все еще травы, препараты... И все типа Димедрола, Супрастина, угу. они тоже влияют на качественный Аллергичные состав. Аллергичные такие препараты. Ну да, антигистаминные да, препараты, да. они тоже негативно влияют на сам качественный количественный состав слезы. Что еще по другим препаратам? Ну, допустим, допустим, если взять широко распространенное применение препарата физам. Надо знать многим больным, особенно страдающим на глоукому, что uh -huh. данный препарат повышает внутриглазное давление. Поэтому надо с осторожностью его применять. Дальше, что еще можно? Ну вот больные, которые часто используют, особенно при системных заболеваниях соединительной ткани, это красная волчанка, там ревматоидный артрит, они часто используют в своем лечении глюкокортикоиды. Поэтому э, они всегда должны знать, что для них э, длительно, это как правило длительно, и для них всегда глаза это орган мишени. И поэтому э, всегда надо помнить о том, что они часто могут э, как приводить к развитию глаукомы, так же и к развитию катаракты. Э, что еще, какие препараты? Ну вот, а, еще хотел. вот... тоже были некоторые пациенты, хотел бы на этом тоже как бы подчеркнуть. Вот, допустим, глаукомный пациент, он оперируется по какому-то другому заболеванию, общий наркоз дается. Он всегда должен через хотя бы в течение месяца перепровериться. Почему? Потому что в практике анестезиологии часто используются препараты, которые повышают внутриглазное давление. Бывали случаи, когда через месяц приходили, ну высокое давление, либо идут какие-то выпадения функций зрительных. Поэтому просто надо это перепроверить, если надо скорректировать терапию, чтобы тоже на это люди обращали внимание. Ирикевич, вот мы телевизионники, потерпаемо такого захворевания очного, как сухость ока. Как правило, используются, скажем так, искусственные приборы для изменения микроклимата, которые могут изменять как внутреннюю, скажем так, среду в помещении. Как правило, высушивают. Это негативно влияет на сам глаз. Потому что слеза, она эта жидкость та же uh -huh. самая, она испаряется и остается глаз То -то без защиты. Вы маете да, на увазе, кондиционеры, так? да. Дальше обогреватели, э, обег... да, плюс различные электромагнитные приборы, которые работа за компьютером да, высушивает око? Ну, скажем так, негативно влияет. Оно не столько высушивает, сколько за счет э, некоторых излучений самого прибора то есть от монитора, а также характерных ну, знаю, нагрузок угу. на глаз при работе с компьютером. Все это приводит к развитию этого синдрома. Что делать? Ну, есть довольно обширная группа препаратов, называется препараты искусственной слезы. Их надо применять, они будут выполнять заместительную функцию, то есть та слеза, которая у человека вырабатывается либо в недостаточном количестве, либо плохого качества, да, они будут заменять. Единственное, что нужно эти препараты подбирать непосредственно у специалиста, потому что там есть, скажем, Компункты двухнаправленность. Ну, да, так? двухнаправленность. Одни больше влияют, допустим, на количественный состав, другие больше влияют на качественный состав слезы. Це все треба определять непосредственно на осмотре. От як підібрати правильно окуляри? Ну, ночі... Сонце захисні, повсякденні плані. окуляри, так, ну, при роботі з комп'ютером. Ну, Також так різні да. є за якістю. Скажу так, что очки, если вы хотите самостоятельно подбирать, то лучше не подбирайте. Вы самостоятельно можете еще Это себе подобрать себе да, солнцезащитные, угу. пожалуйста, антибликовые очки угу. для компьютера. Вопросов нет. Это вы можете самостоятельно. Но если у вас есть проблемы с рефракцией, то есть вы, у вас какие-то возрастные изменения, либо там дальнозоркость, ну, близорукость все в этом плане. Надо идти к специалисту и там подбирать. Вот еще одно такое питание. Вот кажется, что есть зир от выше 100%. Чи правда это? Есть такое понятие. А, а как же тогда люди а... не видят? Вот в чем оно выявляется? Ну, понимаете, понятие стопроцентного зрения, это же насчет, как появилось, Среднестатистически вывели эту цифру. То есть взяли какое-то количество людей, понаблюдали, поняли, что вот, допустим, вот такое-то расстояние, такое-то будет, допустим, возьмем за 100%. Но есть же люди, которые могут видеть и гораздо больше. Э -э некоторые Цэка действительно... Надо... так? Ну да, это... зрения это что? Это способность видеть -э -э человеком два разных предмета на каком-то расстоянии. Чем... Дальше он видит вот этих два разных предмета. Ну, значит, тема острее острота зрения. Описан в истории случай, когда обратился к доктору пациент, ну, это, я не помню, то ли 18 век, то ли 17, и начал жаловаться, что я плохо вижу проверяет, видит нормально. В чем проблема? Я не вижу, там, что на Марсе делается. Типа такой ситуации. То есть, ну, потом каким-то там, скажем, статистическим методом проверили, то у него острота зрения это то, что у нас 1-0, для него было бы 9-0 в таком плане. Ну, это такие у него КМС, конечно. У всех, наверное, есть какие-то особенности, характерные для него... И все-таки, что требует для того, чтобы не звертатися до ликаря офтальмолога Здоровый образ жизни, однозначно. Ну и все-таки понятие диспансеризации, оно, я считаю, нормальное понятие, актуально. В детском возрасте есть соответствующие докторы, офтальмологи, детские офтальмологи, которые занимаются. Дальше человек не должен забывать, что он все, Школа закончилась, и на этом все мое наблюдение у доктора тоже заканчивается. Дальше тоже должны хотя бы, если нет никаких проблем, хотя бы раз в 3-4 года подойти и просто Более посмотреть. Скрытого. Ничего страшного не будет. А после 40, ну это вообще считается золотой стандарт в мире, в Европе. Раз в год ты должен прийти и показать свои глаза. Потому что уже есть такие болезни, которые могут скрыто протекать которые вначале никак не проявляются, та же самая злободневная глаукома угу. поначалу уж никак не проявляется, человек не замечает ее, а когда приходит уже жалоба, ну это уже как правило третья иногда госпитализация да, третья стадия она, это очень тяжело уже таких пациентов потом выхаживать, так что все зависит от самого человека, ну и конечно от нашего и культуры, здравоохранения и В тому числі і воєнного і гражданського. Якщо все ската як правильно організовувати, то вийде нас буде, буде до все, да. все я... хорошо. Так я вам дякую за цю зустріч. Я бажаю вам здоров'я насамперед. І щоб ви лікували людей тільки в мирний час. Я завжди кажу, краще ви до нас чим ми до вас, Юрію Вікторовичу. Mm -hmm. І у нас є для вас ще один сюрприз. Дашенька, чи готовий наш портрет? Готовий. Ну -ну, Почекайте. Зараз ми покажемо нашим телеглядачам. Юрій Зелінський. Юрій Вікторович, що ви скажете? Не знаю, со сторони від неї. <рес> треба, треба трішечки тако на дальному плані mm -hmm. дивитися. Подобається вам, схожий ви? Так, да. напевно, так. Да. Це портрет на згадку від нашої від нашої творчої групи. Спасибо. Юрій Зелінський, лікар-офтальмолог Житомирського військового шпиталю, котрий нещодавно повернувся з зони АТО, був гостем сьогоднішнього ефіру. Я вдячна заслуженому працівнику культури України Ігорю Грачу за музичну підтримку і допомогу в створенні програми. Та Дарії Голуб за чудовий портрет на згадку. Я, Анжеліка Нестерчук, підтримую волонтерський рух Ice Bucket Challenge і приймаю виклик від журналістів обласного телебачення, ведучих програми ранок на каналі Житомир і в свою чергу. Передаю естафету своїми колезі, директору програм Житомирської обласної державної та радіокомпанії Володимиру Берелету, своїй подрузі, викладачу музичної школи номер 5 Ірині Тростенюк та своєму сину, телеоператору каналу 1+,1 Володимиру Нестерчуку. Свій благодійний внесок я передаю Житомирському військовому шпиталю на лікування наших захисників вітчизни. Це була програма вечірні зустрічі. Бережіть себе та тих, хто поряд з вами. Мирного всім неба над. Головою. До побачения. Слава Украине! Героям слава!